два окна, а в середине дома четыре этажа. То есть таким образом она напоминает о том, что когда-то этажной планировки не было, а существовала только планировка, скажем так, ну, внутренние, так называемые куморы на разных уровнях. Ну, в октябре 2008 года в этом помещении открыли такой ресторан «Гасова лямпа», рассказывающий о изобретении керосина. Перед вами Зеха Лукасевич, есть портретные изображения, помните, соответствуют фотографии. В 1853 году вот в таких бочках к зданию аптеки под золотой звездой прибыла телега. Она привезла две бочки с нефтью и заказ от еврейских предпринимателей. Попробовать изобрести из, получить из нефти спирт. Но изобретение не получилось. Зато получился желтый газ, то есть и, соответственно, аптекари сразу же придумали и лампу, объясняли суть изобретения. У нас путешествует, правда, 39 человек человека только 45 минут. И под фанеру, но тем не менее, иллюзия очень хорошая, и многим вполне достаточно этой информации. Что касается вот погребка, который называется э, скром или, как мы скажем, крыльевка, то его символом может служить вот этот крылатый лев, возле которого стоит белая машина. В подземельях находится кривка, и там действительно можно получить иллюзию национально вызванных в любой. Но поесть все-таки нужно в другом месте. Там больше экзотики, чем в еду. А цена достаточно высокая. А что там такое? мне трудно сказать, что там такое. Давайте мы пойдем с вами сходим. Ну, посмотрим. И попробуйте. Чесала, лишка, якісь зуби, яка називається смерть партизанами, кош, якісь там вушка. Да. Потім ще на якийсь такий напій називається квас МК слава МКВД. <реш> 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 Давайте зходимо ви виберете. Сучасний, <реш> зараз... <реш> у нас про сім'я сюди. Сейчас ми з вами пропускаємо трамвай, як всі джентліни на підході. <реш> Одного пана забрала поліція, каже, ми не грашні дівчат. Сегодняшний день концерты прекращены не только по причине того, что храм передан церкви, но и тому, что орган очень стар. А органист, который знал в этом то, в преклонных годах. Молодежи этот орган не дается, соответственно, пока он ждет своих лучших времен. И сохраняется как символ старинности традиций города Львова. Среди множества декоративных элементов выделяются мемориальные доски. Это имитация захоронений, потому что при Австрии хранить под землей храмов уже было запрещено. Среди множества таких мемориальных досок, посвященных богатым людям, выделяется с тени пальмы работа голландского мастера Бартеля Торвальцена, который в свое время был известным заказчиком богатых и больше. Его работа, рассказывающая о смерти детей людям на ростов стала настоящей сенсацией, когда в 1976 году во время конференции в Ленинграде работник картины галереи Борис Григорьевич Возницкий сказал, что в Львове есть работа этого мастера, совершенно не представленного в России и в армитаже. Скепсис, смех, а затем желание забрать работы в Ленинград завершились неудачей и сейчас является символом ампирного стиля и работы известного автора. Кроме мрамора, а и дерево здесь выделяется еще интересный декоративный поделочный материал Линии укрепления это внутреннее укрепление и остатки фундамента башни. По линии движения трамвая находится ров и нижнее укрепление которое является перестроена пороховая башня. Ну, а рассказывать о всех объектах за пределами укреплений сложно. Поговорим о внутреннем интерьере. Королевский арсенал с памятником Ивана Федорова. Этот оборонный объект был построен для горожан. Оружие стоило дорого, И на случай войны каждый из подмастерьев получал свое оружие, которым он был натренирован и умел пользоваться. Оружие и здание было построено за деньги польского королевича Владислава IV, а уже при Австрии стало архивом который Эльдар Рязанов приспособил под отделение милиции во время съемок фильма «Старики-разбойники». Памятник Ивану Федорову здесь был открыт в 1976 году. Он хотел напомнить львовянам и гостям из других городов о том, что при Успенской церкви, у в которой мы находимся, безусловно, этих зданий еще раньше не было, была открыта мастерская было общество Ставропедийское братство, защищавшее интересы православных, занимали, постанов, занимали позицию, Пусть права были слегка ограничены, но тем не менее самыми богатыми горожанами 17 -го столетия были именно православные, в том числе и Константин Корняк. Прежде чем зайти в этот храм со стороны э, в эпоху Ренессанса, хочу обратить внимание на это светлое здание. Это доминиканская гимназия, самое старое действующее школьное сооружение Европы и Украины. В этих стенах учились многие известные люди. Леопольд Закер Мазах, писатель. Отец его начальник Львовской полиции. Тот самый Мазах, о котором так много говорил. Далее. Станислав Лайм, известный польский писатель, фантаст. И также среди знаковых людей, известных вам, безусловно, имя Карла Радека. сохраненная ему жизнь станет сохранил только для того, чтобы он составил самую лучшую конституцию 35-го музея Винограда. Субсидированы уже Молдавскими князьями, а также Великим епископом Григорием Балабаном. Среди них, конечно, оригинальный интервью бородский алтарит алтарь» 18-го столицы. Несовершеннолетняя структура. Но вообще храм практически никогда не был закрыт, в течение шести столетий принимал не одно поколение богатых людей. Свои представители санкт братства даже приглашали из Москвы.